Йоу! Скитл, как дела? Хорошо, а у тебя? Отлично! Воу! Что? Ты использовал 4 эмоджи, лимит 3. Не спамить эмоджи! 3 это максимум, всем пофиг. Лол. Значит, правило не имеет значения? Не то правило уж точно. Окей. Посмотрим, что про это думает Овнер. Что? Пжи, нет! Мы просто разговариваем. Овнер! Кто меня пинганул? Добрый вечер, мой милорд, на нас напали. Значит, это был ты? Да, именно. Зачем? У нас здесь спамер в чате. Не вижу проблем. Посмотри внимательней, мой король, он запостил 4 эмоджи, а лимит 3. Ой. Значит, он нарушил правила? Он их разрушил. Стоит ли нам его забанить? Нет. Убить. Нарушители правил заслуживают смерти. Хорошо, прощай, Евген. Что? Прочитай правила. Не пинговать став, мини-моддинг. Но еще я видел твою заявку на мода. Отклонена. Нет! Пан Евген пингует меня. Выкуси! Тебе никогда не получить доступ в чат модерации. Белуга! Чата модерации не существует. Конечно же существует. Я могу видеть скрытые каналы. Как? Я модифицировал свой ДС. Мне помог Скитл. Пан Скитл, модифицированный клиент. Никогда ни на кого не стучи.